Сегодня мы готовимся отправиться, осуществить очередную ротацию части нашего подразделения, которое проходит службу на юго-востоке Украины. В данный момент отправляется достаточное количество, чтобы поменять тех ребят, которые сейчас там не служат. С собой берем, естественно, свое же вооружение, с собой берем продукты, теплые вещи, потому как время идет уже осень, холодная к зиме. Ну и моральный боевой дух всегда на высоте. Это у нас не первая командировка, поэтому уже все налажено. Знаем куда, знаем какие задачи выполнять. Настроение хорошее. Не ну, можете конкретно сказать? Конкретная цифра это служебная тайна. А на до команды, до приказа. У нас нет определенной командировки с такого-то числа по такой-то, потому что обстановка она нестабильная, она меняется, бывает не в лучшую сторону меняется, поэтому время нашей командировки неограниченное. Мы готовы на длительное время, мы готовы в холодное время, в дождливое время, без проблем. Те, уже едут. да, у меня это третья командировка. Ну, буквально те, кто в первый раз ели, тут считанные единицы, поэтому у них есть у кого перенимать опыт. Твои едете в третий раз, да. когда в первые были. Вот что у вас сразу. Эмоции, общем, то, эмоции. У меня больших эмоций не было. У меня за плечами есть статус участника боевых действий, поэтому к таким командировкам мне не привыкать. Поэтому насчет эмоций, тут эмоции это лишние. Здесь холодный рассудок, здравый холодный рассудок. И, естественно, плечо товарища. Начальник же озвучивает, какие задания выполняют наши правоохранители. А вот конкретно ваши люди, какие будут выполнять эти задания? Основная наша задача – работа на блокпостах. На блокпостах Луганское, Донецкое направление. Блокпосты – это... Круглосуточне несение служби на в'їзді в Луганську область, в Донецьку область, цель проверка документів, проверка багажа. Ви будете виконувати ці завдання безпосередньо на передовій, чи будете десь відтянуті ближче до мирної так, умовити, зони. Ну, там чіткого разграничения нет, где передоває, где мирне населення. там эти границы очень расплывчатые и неоднозначно меняются. в зависимости от времени суток стабильности нету, то есть блокпосты стационарные, есть передвижные у нас группы, есть разведгруппы, есть штурмовые группы в нашем подразделении. вот такими силами и средствами мы выполняем поставленную задачу. Какое можно будет экипировку? Мы готовы как? А мы готовы, плавку. мы экипированы, у нас бронежилеты, хорошие бронежилеты, мы их сами проверяли на полигонах. Сами лично проверяли, доставали пластины, стреляли. Пластины держат, каски хорошие. То есть, в обмундировании проблем нет. И как много будет а, Это поле вид, что расквартируют? Нет, расквартирует, такого нету. Подразделения всегда находятся, кто не на службе, всегда находятся в одном месте дислокации ну, условия, если так, чтобы вам понять было, скажу, приближенные к армейской казарме. Вот так будет точнее. Ну, все-таки на поле, да? На поле Ну, если надо, мы, учитывая особенности несения службы, мы несем службу и в поле, и в лесу. Речка, поле, лес, вот это все, что нас там окружает. Представьте еще,